хорошей музыкой. Успехов! Удачи! Развиваться! Удачи! Да. Удачи! Продвижение карьеры. Красавчик. Почему вам нравится Артём Лавин? Смыслом. Его рэпе есть смысл. Еще раз громче, громче. Его рэпе есть смысл, и он не читает о грязном. Что можете ему пожелать? Удачи. Спасибо. И вам удачи. Всего хорошего. Процветание в работе в дальнейшем. Супер, спасибо. Нравится его текст, общение и открытость к людям. Вот, то, что он сеет добро в массу. Ну, очень божий человек. Хороший человек. Хороший человек. А что о нем больше всего нравится? Читает классно, да? Что можете ему пожелать? Успеха. Молодцы, дайте 5. Красавцы. Что вам нравится в Артёме Лойке? Смысл Лойка нравится. Что можете ему пожелать? Пожелать Денису успехов ему, как бы, чтобы продолжал так же само радовать нас своими текстами, песнями. Спасибо, давай, Краба, красавчик. Давай, 5 денег. Красавчик. Андрюха. Есть. Ребят, на Артёма Лойка пришли, нет? Конечно. Что вы можете сказать о Артёме Лойке? Артём Лойк? Да. Это как Snoop Dogg, только белый. Красавчик. Есть. Голода якоря, читай мне и каря, всё мною моя банда, а нету боя знада. И посади стада, скорее ноги страдай, спасти за это мало, от меня уже прямо. Давайте больше шума, друзья, больше шума. Друзья, друзья, как мы с вами договаривались, культурно организовано. Друзья, я думаю, что надо передать слово Артему. Раз, два. Я еще не играю здесь. Значит, всем привет! Спасибо большое, что пришли. Я иду, думал, здесь, может, что-то раздают. А вы все пришли ко мне. Спасибо большое, мне очень приятно. Для меня это очень важно сейчас, это поддержка. Мой поклон вам, друзья. Я не знаю, а что мы будем делать? Я просто не знаю, что делать. В батл могу себе завязаться сейчас с кем-то. Давай. Я здесь, да? Да, все, мы сейчас сможем пофотографироваться, сделать автографы, зачитать рэп, подходите все сюда по очереди, не давите никого, девушек пропускайте вперед. Так, правильно, правильно? Да. Привет, Харьков! Сегодня приходите на концерт, раскачаем так, вообще будет кач по полной, я готов. Ну, в смысле, в хорошем смысле готов. И я готов. Все, начинаем, да? Микрофон я отдаю, потому что могу сейчас начать уже читать. Раз, два, три, четыре, все. Тихо, снежно, музыку тише. А, я хотел просто сказать, сегодня ко мне приехали с Москвы, проехали вот сколько километров поддержать. Спасибо большое. Я хотел бы, чтобы вы сейчас поддержали наших друзей с Москвы, которые приезжают на наши концерты. И они с нами. Мы все-таки братский народ. И мы будем вместе. Мы пройдем это вместе. Мы пройдем эту беду, которая нависла над нами. Давайте поаплодируем себе. Мира всем! Распишись. Автограф. Скажи пару слов. Мне очень нравится этот рэп-исполнитель. Я очень хотел давно пойти на его концерт. Круто. Удачи тебе. Давай 5. Ты хорошо получил? Удивляйтесь, метить мне все равно. Курточка вам солнце светит счастливого дня. Может, это круто. Кому? Страна вечных выборов. Страна уже как 10 лет без стимулов. Где люди спят, и я усну, возьми и разбуди меня. Страна моя, родина, отчизна моя. Страна, где мы мечтали когда-то, но разучились. Разбуди нас, если еще в силах, милая, на милость. Мы же жили, дышали, горели, верили, любили. Было же было, а может все приснилось. Кто тебя выдумал? Страна вечных выборов. Страна уже как 10 лет без стимулов. Где люди спят, и я уснул, возьми и разбуди меня. Страна моя, родина, отчизна моя. Страна, где мы мечтали. Кто там будет двигать рокем? Мной, вы. Вы. Все люди, которые сегодня пришли, это мой основной двигатель, мой... Из-за чего я все это делаю и пишу. Какие твои ценности главные в жизни? Мои? Правда. Я думаю, это самое главное. Если каждый будет правдив по отношению к другим, к себе, и будут все остальные ценности от этого исходить.
Это не стильно, что нужно быть честным и делать добро. Надо честным. Начать с себя, изменить себя, на своем собственном примере это показывать, а не на другом. Кое-кто знает меня, кое-кто уже слышал то, о чем Лоик тот пишет, это он на афишах. Интересно, как же так вышло, ему место дома под крышей, а он с микрофоном тут вышел. Рэп по-любому со смыслом, блин, я его ненавижу. А мне плевать, я не стремлюсь быть кому-то подстать. Я устал с вами спать, пора на ноги встать и хотя бы кем-то тут стать. Сделать первый, но не последний свой шаг и сознательно не назад. Рэп прочитать, жизнь прочитать, а не просто перелистать. Слова в глаза, а не за. Рэп в душе, бит в наших сердцах. Мы изменились вчера, не знаем, что будет завтра, но сегодня в наших руках. В ваших ушах слова те, что у нас на устах. Огонь не погас, я не устал и буду для вас, и умру на сцене, если надо, прямо сейчас. И готов умирать каждый раз, выходя на сцену, я хорошо подумал. Теперь тело за вами, скажите глазами, готовы ли видеть меня ушами зал. Родная, ты не могла представить этого, когда твой сын был мал. Люди, дайте больше шума, прости, но этим я дышу вам. Эта музыка стучится в сердце. Эта музыка, она про нас. Эта музыка дарит надежду. И не позволит пропасть. В этом мире, где не слышно сердца. В этом мире, где нет места для нас. Мир, который оставил надежду. Которая может пропасть. Мне нужно писать хотя бы по строчке. 4 за день, желательно ночью. И рифмы, что выше, убрать, усложнить. Мне нужно писать, писать, чтобы жить. Мне нужно писать, глаголы запрятать, жить, усложнить. Ужасные пятна, оставлены в первом мой четверостищи. Не буду менять, спросят, брошу, так вышло. Мне нужно писать маниакально, не на отстань, писать остро, нахально, чувствовать время. Но быть вне мейнстрима, требовать премии и брани мне в спину. Нужно писать, писать искрометно, быстро и модно, в лица и морды, в друзей и врагов, в любимых и прочих. А если мешает, гнать тотчас же прочих. Мне нужно и все тут, есть необходимость. Вы реку, а я буду в ней обходить мост всех стереотипов, сомнений и уступок. Пусть мост над рекой, но мост это сухо. А я искупаться хочу в реке жизни. Мне нужно писать, мосты сшибать лжи вниз. Река — это чудо, свободен бег волн. Мосты — это наших рук дело, бетон. Мосты — это блеф, через реку ведут что? Мосты говорят, вам купаться не нужно. Мосты вам помогут, не бойтесь зады. Из каждого дела сухим из воды. Из каждого дома, из каждой избы боятся намокнуть, боятся воды. У всех в поту лбы и по шву животы боятся намокнуть, боятся, а ты? Мне нужно писать, в реке искупаться. Я всем на мостах машу средним пальцем. И как бы весь мир со мной не был бы сух, найдется один, кто прочтет меня вслух. Здравствуйте! То, что желаешь, и он умеет ударить и жарить. Но что такое конкретно судьба? Скажи, компетентный судья. Я долго думал об этом везении. Я долго думал об этом, но стоя на ногах и с любым зрением. Я долго думал, насколько настою. Это целые дни напролет. Я без цели плевал потолок. Это далеко не один год. Мы проливаем под бок своим примером. Веря в себя, подключили мне бог. Я буду через окна, дай на силу идти. We'll be right back.
Там должны были приехать две семьи, просто у ребенка в последний день из другой семьи, он заболел, тоже 14 лет. Ну вот как бы зафанатели тобой через детей все, понимаешь? Я честно сказать, вот я уже давно по клубам не ходил, но вот сейчас просто я могу сказать, что вот тем людям, которые здесь находятся, им очень сильно повезло. Ну и в этом случае не хочу сказать от имени российского народа, там люди разные, как бы, может быть, лично от себя принести вам искренние извинения за ту многоточие, которая творится. Спасибо большое. Давайте шуму больше дадим. На самом деле эти слова стоят много. Коль мы задели эту тему, я хотел бы зачитать песню «Завяжите мне глаза». Там есть песня «Завяжите мне глаза». Хочу ничего знать. Разведите по местам. Поставьте тупо гля. Завяжите мне глаза. Не увидите оскал. Упадет моя слеза. Соберу все, что сказал. Завяжите мне глаза. Вы на выборах леса. И смогу тогда писать вам приятные слова. И смогу словом тогда доказать. Пока я вижу все, завяжите мне глаза. Завяжите мне глаза, не хочу ничего знать. Разведите по местам, не поставьте тупо бряд. Завяжите мне глаза, не убили я скал. Упадет моя слеза, заберу то, что сказал. Завяжите мне глаза, не поставьте глаза. Не смогу так написать вам приятные слова. Не смогу словом сказать, я скажу улица пока. Не простите, вижу все, завяжите мне глаза. Я ведется дружбе на века, вот моя рука. Возьми ее, пошли покрепче, лицом не мне так нужен газ, но завяжи мои глаза. Твоей доброй улыбки я не видел свою залез. Прости бы нашу темную, как ночь, не ругали. Завяжи покрепче, вспоминая, как если попали. Тут на друга дались в кулаке, зажат острые камни. Завяжи, знаешь, как тогда, твой недоступ парень. Девчонки, сочините, а потом читайте сказки. Глупо меня за руку в клубе затащите в бар. Вы завяжите мне, а после мило строчи глазки. Вы зацелуйте, так не надо слепого меня. Добрый и честный, такой справедливый священник. Я прошу тебя, воскресный, завяжи глаза мне. Вместе со мной, всем старикам на коленях. И езжай к нашему Богу на своем БМВ. Завяжите мне глаза, не хочу ничего знать. Разведите по местам, не поставьте тупо град. Завяжите мне глаза, не убили я скал. Упадет моя слеза, забудь, что сказал. Завяжите мне глаза, и на выборах я за. И смогу тогда писать вам приятные слова. И смогу словом сказать, я знаю улица пока. Завяжи мне глаза, не хочу видеть детей, которые приходят там на ниги и уходят к тебе. Хотят жить и дышать, хотят любить уметь. Завяжи мне глаза или научи терпеть. Мне тяжело теперь, когда я отвечаю от всех. Когда я вижу все, но не хочу в это смотреть. Бред белая, а черного того, а должны дышу. У кого есть лишняя повязка, а должны мне, чтобы выжить. Я буду тихим и спокойным, не сидя в подарстве. Я буду милым, как покойник, закатывая в глазки. И своих честных лет обещаю сердцем лицам. Не буду, как место бесчестно перед этим традицией. Судя же, я не увижу ужас в Украине. Русскими каналами, русскими свиньи. Ну как бы жестко не сдавили повязкой лицом. Я вижу настреленную мразью небесную сотню. Завяжите мне глаза, не хочу ничего знать. Разведите по местам, не поставьте тупо прям. Завяжите мне глаза, не увидите оскал. Упадет моя слеза, заберу все, что сказал. Завяжите мне глаза, не на выборах я за. И смогу так написать вам приятные слова.
по залу весело. Сын растет вместе с долларом. С каждым месяцем людей съедает валюта. Дети идут со школы домой, студенты на сессию, а пацаны на востоке воюют. Вконтакте не ставят лайки под мои фотографии. Концерта в Харькове возле подъезда сына ждет папа. Пьяный в машине кричит его матери. Сверху включили что-то знакомое. Весь дом гурит на полную, будто бы улей. Политики принимают законы, иконы в комнатах протирая. Пока пацаны на востоке воюют. В моем городе вы везде с которым ловился мэри. Новый кандидат в мэры. Все по-новому мере, меняют имена и манеры. Но не ворать не умеем, а большинству плевать. Подруга выставила селфи, позорно подписала. Путь уносит в клубе, и кто-то поставил лайк, кто-то комит. А кто-то на востоке воюет. В востоке вся публика ухи, как тогда видел в девятом на последней минуте. А вчера объявили, что донецкий шахтер сыграет Томас Бавария и Дунхер. Я переключаю канал, там говорит какой-то мужик с восторга в студии, что он патриот и Украину любит. Но кто-то говорит, а кто-то на востоке за Украину воюет. Мы выпиваем постой, говорим, за что они воюют. За такую власть. И живем, как и дальше жили, позабывая и привыкая к буре. Кто-то готов умереть за любовь, кто-то за страну, кто-то за истину, а кто-то за вас. Вот за что пацаны на востоке воюют. І дуже жаль, що після цього пекла всі ми запам'ятаємо президентів чи якогось політика з красивими словами про гніт, словами, які вже сьогодні встигли прогнити, а разом з ними і оратори в них, але не запам'ятаємо невідомого юнака з автоматом вогні. Поки пацани на сході вмирають, ми мріємо, раємо, живемо далі, не дивлячись далі, а дивлячись монітори екранів і шукаємо крайніх. Поки пацани на сході, ми правимо, пишемо закони, друкуємо, читаємо, під сонцем теплих морів, океанів, ми бачимо ранок без болю, без рани, без крові, ми крові готуємо сніданок, поки слітануть ті, хто воює на сході, в пеклі, десь ніхтане, де пливе світ під ногами, ти писав, ми нічому не пишу українською рідною мовою, тому що я не стою пір, я відкрила її, але цей вірш для пацанів на сході, відправляю їм. Yeah.
Единого шанса вернуть все назад. Там, где погаснет звезда моя, там, где все здания, звания, сущий пустяк. Там, где откроется страх, где ни молод, ни стар. Представь, где единая раса. И там, где возьмем новый старт, и с мольбой на устах у него попросим остаться. Но там, где, увы, будет все наизнанку. Ведь я доминанта, и ни доллары в банке, ни доме, ни катер, ни с бесом контракты, ни тысячи акров. Там вычеркнут бартер, где будешь высечен правдой. Выскочка наглой пред высшими знами когда-либо видимых кладов любви. Где, упав на колени, мы пойдем ниже некуда падать. Будучи так высоко, выше небес. Там, где черта, где итог всего твоего пути, где истина, он и ты, и бешеный ток, и ты пешка, и бог, и ты между дорог. Вот там на коленях пред ним, где все мы на... Как впечатление от концерта? Это лучший концерт, который был в моей жизни.
Что пожелаешь? Достаточно таких слов. Что пожелаешь поколению молодому? Идти за своей мечтой и не бояться. Я уже это уже достал всегда, все время говорю, идите за мечтой, потому что это так, надо идти за мечтой. Пока не поздно там, в моих стихах, весь полный рост я, без глубину. Там, на серых листах, я терял воздух, ты шел ко дну. Там, черным по белому, парень с Полтавы мечту свою ищет. И там, вещи с табелом, он падает в грязь и становится чище. Я покажу свои рифмы и жизни творцу, удачные самые-самые. В них я рифмую с добром, честью и храбростью, верностью, радостью.